Сильный ветер – это не только неудобство, но и опасность. В такие дни большая вероятность падения деревьев, кирпичей или других предметов на машины или прохожих. Если вы получили СМС об усилении ветра от МЧС, то не ставьте свои машины рядом со строящимися домами и деревьями. Избегайте передвижения рядом со зданием с незакрепленными конструкциями, вывесками, рекламными щитами. Совет строителям, которые делают ремонт на открытых площадках или высотных домах: помните, что безопасность людей зависит от вас.